Привет, короче, я включаю трио. И сейчас посмотрю. Чё, блин? Да он совсем с ума сошел. Трио сошел с ума. Охренеть, я в шоке. Охуеть. Короче, я трио врубил. Трио. Да все, он уже залагал. Досмотреть другое видео. Врублю это. Подключил. Чё за параша полная? Что за дерьмо полное? Вот черт. Ой, врублю оранжевую корову. Я включил оранжевую. Все, короче, я включил оранжевую корову. И сейчас будет шок полный. Будет пиздец. Будет полный писец. Будет полный писец. Вообще удачи. Я вам не выдаю. Короче, все. Все, заставка оранжевая корова залагала. Это ненадолго отложится. Давайте, короче, поиграем в метель. Метель — это моя любимая игра. А я в школе проходил эту игру. Начнем с Алана. Возвращаться домой ночью. Чё, блин? Чё за параша полная? Понимаете, Standoff 2 это вообще игра это игра 16+. Нужно выбираться отсюда. Так, попробуем выбраться. Полный пресет. Смотрим, что тут. Ничего. Что-то я не перепутался. В меню разделе Инверталь можно сменить скин или маску маньяка. Все. Я не намерен терпеть больше этого. Все, я ухожу от этого дурака. Черт, что это за шум? Возвращаемся. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Черт, что это за шум? Все, вернулись в клетку, чтобы он не заметил самое главное. Да боже, что это за шум? Шум, ребята, подождите. Подождите, я пока проверю, что там за шум. Так, погоди-ка. Что там за шум? Что-то за шум. Что-то здесь не так. Что-то за шум здесь был. Видимо, показалось. Показалось. Мира плачет. Короче, ребят, я проверил шум в зале. Там Мира, мама и моя сестра. Тихо, мама, я снимаю. Тише, мама, я снимаю. Заклеиваем. Включаю. Какой код я запомнил?
3586. Все, открыта дверь. Где ты, черт возьми? Где ты, черт? Так, проверим, что тут. Черт! Черт! Выключаем управление. Возвращаемся в клетку. Дерьмо полное. Я нашел выход. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Рукоятку нашел. Гаечный ключ. Еще нужен болторез. Часть кирки наш найден. Нет, какого чё? Чёрт. Все. Кирку собрал. Твою же мать. Кто это там шумит? Блин, нужно вернуться в тюрьму, в клетку. Блин, сколько времени? 11:00. А еще у меня собаки нету дома. А сейчас собаки нету дома. Поэтому начнем мы сейчас снять. Вот маньяк ящик несет. Сейчас проверим, что там. Так, погоди-ка. Я играю за Алана. Что-то здесь не так. Иди ты, засранец, отсюда. Видимо, показалось. Я от тебя вообще идиот, от тебя вообще уйду, идиот. Я вообще идиот, уйду. Ушел. Все, я ушел отсюда. О, круто. О, рычаг. Вырубаем. Возьмем, конечно, календарь. Как же без календаря? Календарь. Нет. Это там шумит. Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Все нужно срочно. Давай, быстрее. Нужно срочно теперь валить отсюда. Теперь срочно валить отсюда. Ой, что ты гений. А ну, живо открывай дверь. Не открою тебе, придурок. Ну, вообще с собой пила понятая. Ножовка. Где ты, черт возьми? Так, нормально.
Вода. Не буду я проклятый, маньяк, дурак. Маньяк, дурак. Всё. Мне показалось. Водоспаду. Есть, я сбежал отсюда. Всем, все, ребят, погнали. Всем спасибо и всем пока. Когда-нибудь сниму следующее видео по игре Метель.